안녕하세요. 여기는 대한민국의 수도 서울입니다. Здравствуйте, здравствуйте. С вами снова Корус FM, и мы из Сеула с вами. 저는 아나운서 원기범입니다. Как всегда на своем месте MC всей Кореи Вон Ки-бом. 저와 함께 이 프로그램을 진행하는 짝을 소개해드리겠습니다. 올리 씨입니다. И я, Олли, очень приятно. 한국 생활 5년 차죠? 예. 반갑습니다. 네, 반갑습니다. 이 프로그램은 여러분이 좋아하시는 K-팝과 시사 상식, 한국 관련 뉴스를 통해서 한국어를 배우고 한국과 한국 문화에 대해서 새롭게 알게 되는 프로그램이죠. Напоминаем вам, как всегда, что Корус FM — это передача, которую мы создали для тех, кто увлекается корейской культурой, может быть, изучает корейский язык, ну и просто пытается познакомиться с этой стороной поближе. 애청자 여러분을 위해서 특별한 선물 이벤트도 준비했습니다. Как всегда, у нас для вас есть призы в конце нашей передачи. 오늘은 특별히 한반도 뉴스를 특집으로 보내드리는데요. У нас сегодня с вами специальный выпуск, посвященный ситуации на Корейском полуострове. 방송 뒷부분에 한반도 뉴스를 들으시고 북한에 대한 여러분들의 느낌이나 소감, 기타 자유로운 의견들을 유튜브나 페이스북에 댓글로 남겨주시기 바랍니다. Обязательно оставляйте свои комментарии о прослушанном в сегодняшних новостях на наших страничках ВКонтакте, в Ютубе или на Фейсбуке. 좋은 글을 보내주신 분들께는 추첨을 통해서 한국 아이돌의 최신 CD 등 푸짐한 선물을 보내드립니다. Авторам лучших комментариев мы, как всегда, подарим разнообразные подарки, включая последние новинки, последние диски ваших любимых кей-поп-исполнителей. 페이스북이나 유튜브 그리고 VK에서 코러스 FM이라고 검색하시면 되지요. Если вы не знаете, как найти нашу передачу в интернете, зайдите в Facebook или в YouTube и просто найдите в поиске Корус FM. 코러스 FM의 VK나 페이스북에도 좋아요, 공유, 청취 소감, 댓글 부탁드리고요. Обязательно заходите на наши странички ВКонтакте, в Фейсбуке, оставляйте свои комментарии, ставьте лайки и передавайте друзьям. 또 유튜브에 구독 신청도 해주시면 감사하겠습니다. Как всегда, будем очень признательны, если вы подпишетесь на наш канал в YouTube. 여러분의 작은 관심과 사랑이 저에게는 큰 도움과 힘이 됩니다. Нам важен даже ваш самый маленький интерес. 함께하는 코러스 이야기, 코러스 FM입니다. С вами снова Корус FM, и мы говорим о Корее и России. 지난 회가 역사적인 방송 1주년을 맞았었죠. Да, в прошлый раз у нас был юбилейный годовой выпуск нашей передачи. 지금 듣고 계신 방송이 32번째 방송입니다. Это уже, соответственно, мы сегодня открываем Новый год, и это 32-й выпуск нашей программы. 그동안 30곡이 넘는 최신 K-팝을 여러분과 함께 배워봤지요. За все это время мы с вами прослушали очень много песен, последних, свежайших новинок из Кей-попа. 지금 와서 돌아보면 정말 그 당시의 최고 히트곡, 가장 최신곡으로서 많은 사랑을 받았던 노래들을 소개해드렸습니다. На тот момент, когда выходили эти выпуски, те песни, которые мы слушали, были самыми популярными, самыми горячими, самыми свежими, так скажем, в Кей-попе. 네. 그래서 지난 방송에 어떤 K-팝들을 다뤘는지 궁금하신 분들은 앞서서 말씀드린 코러스 FM의 유튜브, 페이스북, VK를 통해서 지난 방송 들으실 수 있죠. Если вам интересно, что мы слушали в предыдущих выпусках, можете найти их, соответственно, на наших страничках ВКонтакте, в Ютубе и в Фейсбуке. 바로 지난 시간에 우리 소녀시대의 All Night 배워봤잖아요. Самый последний из песен, которые мы слушали, была песня группы Girls' Generation All Night. 우리 애청자들께서 정말 많은 사랑을 보내주셨어요. 네, очень понравилась эта песня всем. 자, 오늘 배워볼 노래는 바로 이 곡입니다. Ну а сегодня вот эта песня. 먼저 들어보실까요? Давайте послушаем. 머뭇거리지만 move on. 자, 시간이었어. 너의 미래는 바로 상상을 달렸어. 두려움 따윈 버려. 우린 그래도 돼. 모든 열쇠는 너에게 있는데 잠들지 않아도 꿈꾸던 널 잊지 않기로 바래 오늘 우리 함께 신나게 한번 불태워볼까. 꼭 하나 된 feeling So turn me up. We got that power
조심해 stop 시간은 가 지금도 틱탁 We take shot We take shot 떠나자 우리가 bang bang power 이어폰 달고 흘러 나오는 멜로디로 시끄러운 손 닫고 볼륨은 up high We got that power every time 힘들지 않다고 꿈꾸던 널 잊지 않기를 바래 오늘 다시 함께 신나게 한번 불태워볼까 꼭 하는 feeling So turn me up We got that power 네가 나를 볼 때 서로 같은 마음이 느껴질 때 power 더 강해지는 걸 Turn the music on We got that power 네 음악을 통해 같이 한 목소리로 노래할 때 더 강해진 걸 Turn the music on 지쳐버리는 그날이 오면 기억해 baby 아름다웠던 우리 다시 일어날 수 있는 그 힘은 네 안에 있다는 걸 Oh we got that Oh we got that yeah. Oh yeah We got that We got that power 이 음악을 통해 같이 한 목소리로 노래할 때 더 강해지는 걸 Turn the music up na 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 Turn the music up na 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 We got that 오늘 배워볼 K-팝은 엑소의 파워라는 곡입니다. Сегодня мы слушаем песню группы EXO, которая называется Power. 이 노래 가사로 한국어를 배워보겠습니다. Давайте почитаем, о чем же эта песня. 엑소가 우리가 다뤘던 노래들이 있죠. 네, 먼저 до Lucky этого уже One были песни группы EXO, Lucky One. 그리고 최근에 코코밥 있었어요. 네. 이것도 정말 인기가 많았는데 그쵸, очень популярные песни все 네, это. 오늘은 파워입니다. Но сегодня давайте разберем Power. 어떤 파워를 느낄 수 있을지 한번 볼게요. Возможно, мы какую-то силу с вами почувствуем. 먼저 가사 소개해드리겠습니다. 머뭇거리지 마. Move on. Не раздумывай, двигайся вперед. 자, 시간이 없어. Нет времени. 너의 미래는 바로 상상에 달렸어. Твое будущее зависит только от твоего воображения. 두려움 따윈 버려. 우린 그래도 돼. Отбрось твои страхи, мы же все сможем. 모든 열쇠는 너에게 있는데. Все ключи в нашем распоряжении. 자, 여기까지 한번 보면 머뭇거리지 말라. 네. 머뭇거리는 게 뭔지 알아요? 멈추는 거. 할까 말까 고민하는 거. 예, 그런 거를 네. 이제 머뭇거린다고 해요. Есть вот это такое выражение, мумуккорита называется, Yeah. да? Раздумывать, сделать, не сделать, то есть мешкать, как-то не решаться, вот такое вот выражение. 네. 부모님께 성적표 갖다 드릴 때 머뭇거리죠. Самый яркий пример, видимо, из корейской жизни, когда мы можем использовать это слово, показать же родителям дневник с оценками или нет. 짝사랑하던 상대에게 사랑을 고백할 때 머뭇거리죠. Кычо. Точно так же мы не решаемся признаться, да, если мы не уверены, любят, нравимся ли мы в ответ человеку, который нравится нам. 자, 그래서 move on 계속 움직이라는 건데요. Он говорит, поэтому продолжай двигаться, не останавливайся, не мешкай, не раздумывай. 저는 이 가사 마음에 들어요. 너의 미래는 바로 상상에 달렸어. 그쵸. Это очень хорошая такая позитивная фраза. Твое будущее зависит только от твоего воображения. То, что ты себе придумаешь, так и будет. 모든 열쇠는 누구에게 있다고요? 너에게, 나에게. Все ключи у нас есть, чтобы открыть свое будущее, да? 계속해서 소개할게요. 네. 잠들지 않아도 꿈꾸는 널 Ты видел сны даже наяву. 잊지 않기를 Не 바래. забывай об этом.
오늘 우리 함께 신나게 한번 불태워볼까? Сегодня вместе с тобой давай разожжем огонь веселья. 꼭 하나 된 feeling. Почувствуй это, тот момент, когда мы становимся одним целым. 자, 누군가에게 그 용기를 주고 그쵸. 격려하려고 그쵸. 하는 것 같아요. Это такой посыл, да, то есть они хотят дать сил, придать сил кому-то, то есть направлено на кого-то. В данном случае мы в женском роде перевели, но, соответственно, возможно, что это обращается и к мальчику, например, да, то есть это просто воздух, так скажем. 이 엑소의 파워라는 곡에는 네. 가사가 멋진 게 많은데 그쵸. 잠들지 않아도 꿈꾸다. Очень много всяких интересных, красивых выражений. Ты мечтаешь даже наяву, то есть именно тебе не нужно спать для того, чтобы видеть сны наяву. 내가 나를 볼 때 Когда ты видишь меня, 서로 같은 마음이 느껴질 때 когда мы чувствуем биение наших сердец, 파워 это сила. 더 강해지는 걸. Мы становимся сильнее. 그러니까 둘이 함께 있고 서로 교감, 쳐다본다는 건 아이 컨택트하고 마음이 통한다는 거잖아요. В данном случае, когда мы смотрим друг на друга, когда наши сердца бьются, так скажем, в унисон, да, когда мы друг друга хорошо чувствуем в вот этот момент. 그때 바로 파워가 더 Вот тогда у 강해진다는 нас 거야. появляется сила. 이 음악을 통해 같이 한 목소리로 노래할 때 Через эту музыку, когда мы поем все вместе в унисон, 더 강해지는 걸. мы становимся сильнее. 이 노래하면 음도 맞춰야 그쵸, 되고 박자도 그쵸, 맞춰야 그쵸, 되고 같이. 예, 눈치도 잘 맞춰야 그쵸, 되잖아요. 그쵸. 이렇게 노래하면 자기네들은 힘이 더 세진다는 거예요. 그렇죠? 네. 고민은 이제 그만 스탑. Отбрось все волнения, остановись. 고민은 그만하고 네. 시간은 가. 지금도 틱톡. Время-то уходит, тик-так. 네, 떠나자. Давай убежим. 이어폰 타고 흘러나오는 멜로디로 Это мелодия, что доносится из моих наушников. 우리도 지금 이어폰 그쵸. 껴고 방송하고 있죠. 네. 시끄러운 소음 덮고 볼륨은 업. Отбрось посторонний шум, сделай погромче. 하이. Выше, выше. 이어폰을 껴고 있으면 주변의 소음들은 안 들리고 음악 소리에만 집중할 수 Имеется в 있죠. виду, что если мы в наушниках слушаем музыку, вокруг то, что происходит, нас не должно волновать. Мы сконцентрируемся только на этой музыке. 예, 그리고 지쳐버리는 그날이 오면 기억해, 베이베. В те дни, когда ты особенно устала, помни, 아름다웠던 우릴 как мы прекрасны. 다시 일어날 수 있는 그 힘은 Это сила, которая помогает подняться и двигаться дальше. 내 안에 있다는 걸. Она вся в тебе. 와, 네, 좀 여기까지인데 아니 이 가사도 멋지 않아요? 그쵸. 멋져요. 엄청 멋져. 다시 일어날 수 있는 그 힘은 바로 그쵸. 네 안에 그쵸. 있다. Вся сила, да, которая поможет подняться и двигаться дальше, она на самом деле в нас самих заключается. Нужно просто собраться, так скажем, не раздумывать и двигаться дальше. 같이 있으면 힘이 나고 그쵸. 같은 마음 느낄 때 더 그쵸. 파워도 강해지고 Особенно, когда мы вместе все, да. 음악을 통해서 한 목소리로 노래할 때 더 강해지는데 근데 잠들지 않아도 꿈꾸던 널 잊지 않기를 바란다는 건 이별하나요? 조금 그런 느낌도 있는 것 같죠? 그래서 혼자가 됐을 때 혼자 살아나가야 할 때 지쳐버리게 되면 그때 아름다웠던 우리를 기억해달라라는 거죠. 그쵸. 왜요? 다시 일어날 수 있는 그 힘은 그쵸. 너에게 있으니까. Ну, видимо, да, вот песня поддержки в те моменты, когда ты находишься один, не забывая о том времени, когда мы все вместе поем, тогда мы сильнее становимся. То есть они хотят придать сил. 사실 이거 팬들에게 팬들에게. 네, 쓴 것 같아요. 그렇군요. 네. 뭐 이 가사라는 건 그쵸. 노래라는 건 듣는 사람에 따라 그쵸. 뭐 다르게 Что 해석할 수 интересно, 있어요. эту песню можно применить, да, просто к поклонникам обратить эту песню, а можно просто кому угодно, то есть придать сил кому угодно, кто слушает эту песню, может стать ее, соответственно, героем. Очень интересная лирика здесь. 비단 팬들에게뿐 아니라 이 노래를 듣는 누구에게든 그쵸. 힘을 내라고 용기를 북돋아주는 그쵸. 노래로 볼 수도 있을 것 같아요. 올리 씨는 어떤 가사가 제일 멋지다고 생각했어요? 저요? 그때 그거 뭐지? 네. 잠들지 않아도 꿈꿨다. 아, 잠들지 이런 않아도. 것도 좋고 오. 그거 아까 했던 거 네. 너의 미래 바로 상상해달라.
푹 빠지셨네. 그쵸. 엑소가 더 좋아요? 샤이니가 더 좋아요? 샤이니도 좋아요. 네, 엑소도 정말 인기 많죠? 그쵸. 러시아에서도 그쵸. 그렇고, 그쵸. CIS 엄청 국가들에서도, 예. 엑소가 바로, 놀라운 힘을 갖고 있는데, 네. 이번에 파워라는 노래를 냈고, 그 Давайте 가사로, все зарядимся силой от этой песни. 맞습니다. Продолжим 한국어를 дальше. 배워봤습니다. 저도 힘이 나는 것 같아요. 가사만 들었는데도. 그렇죠? 모든 열쇠는 나에게 있다고 하니까요. Yep. 엑소는 잘 아시는 것처럼 대한민국 최고의 보이그룹 중에 하나죠. Знаем мы все с вами, не нуждается в представлении группа EXO. 엑소는 태양계 외 행성을 뜻하는 조금 발음 어려운데 그쵸. exoplanet. Мальчики с экзопланеты, да, которые Exoplanet. находятся вне нашей Солнечной системы. 영어 발음 한 번만 해줘봐요. Exoplanet. exoplanet. 에서 모티브를 얻은 이름이고요. 네. 미지의 세계에서 온 그쵸. 새로운 스타라는 의미가 담겨 있죠. Новая звезда, да, которая пришла из космоса к нам. 수호, 찬열, 카이, 디오, 백현, 세훈, 시우민, 레이, 첸, 타오, 루한, 크리스가 멤버고요. В таком составе они дебютировали, как мы знаем. 2012년에 데뷔한 지 벌써 이렇게 오래됐나요? 그렇죠. 그렇군요. 그리고 조금 전에 함께 배워본 파워는 지난 9월 4일에 발매된 최신곡입니다. Как всегда, песня эта самая-самая свежая, она вышла совсем недавно, 4 сентября. 이 노래 나왔던 가사 중에 단어 몇 개 살펴볼게요. Какие же интересные слова есть и выражения в этой песне? 머뭇거리다. Сомневаться, как раз вот не решаться что-то делать. 영어로는 hesitate Hesitate. 정도 생각할 수 있죠. Да. 네. 시간, Время. 상상, Воображение. 미래, Будущее. 두려움, Страх. 열쇠, Ключ. 꿈꾸다, Мечтать о чем-то, либо видеть сны. 바라다, Желать. 느끼다, Чувствовать. 강해지다, Становиться сильнее. 음악, Музыка. 한 목소리, Хор или унисон, то есть петь вместе. 신나다, Веселый. 힘, Сила. 아름답게. Прекрасный. 네. 엑소의 파워라는 곡, 오늘 K-팝을 통해서 한국어를 배워봤습니다. Сегодня мы слушали песню группы EXO, которая называется Power. 함께하는 코러스 이야기, 코러스 FM입니다. С вами снова Корос ФМ, мы говорим о Корее и России. 잠시 후 한반도 뉴스에서는 북핵 문제와 러시아라는 특집 주제로 관련 소식을 전해드리겠습니다. Совсем скоро будет третья часть нашей передачи, в которой сегодня специальный выпуск, посвященный последним событиям на Корейском полуострове. 이번에는 한국과 러시아의 시사상식으로 한국어를 배워볼게요. Но пока мы сосредоточимся на новостях из Кореи и России, попробуем узнать, что же произошло на этой неделе. 조금 느린 속도로 읽어드리겠습니다. Читать Кибом будет чуть-чуть медленнее, чтобы вы могли следовать за ним. 한국이 러시아에서 발해의 자취를 찾고 있습니다. В России были найдены следы древнего государства Паре. 한국의 국립문화재연구소가 지난 7월과 8월 러시아 과학원 극동지부 역사학, 고고학, 민족학 연구소와 공동으로 프리모르스키 남서부 라즈돌라야 강변 스타로레첸스코예에서 발해 유적 조사에 첫 삽을 떴습니다. Национальный исследовательский институт исторического наследия Кореи совместно с российскими учеными из Дальневосточного исследовательского института истории и этнографии в июле и августе этого года провели в Приморском крае первые раскопки с целью исследования развалин древнего государства Паре. 스타로레첸스코예 유적은 발해 지방행정구역 15부의 하나인 솔빈부의 옛 땅인 라즈돌라야 강가에 있는 평지성입니다. На территории нынешнего села Старореченское в Приморском крае предположительно находилась где-то 1/15 часть территории государства Паре, в частности поселение Сольбинбу, которое называлось. 전체적으로 직각 삼각형이며 보존 상태는 양호한 편입니다.
Найденные останки государства представляли собой форму прямоугольного треугольника площадью 150 на 30 квадратных метров и в хорошем состоянии находились на момент раскопок. 하지만 인근 라즈돌라야 강 탓에 성벽이 무너지는 등 원형이 계속 훼손될 위기여서 국립문화재연구소가 성 남벽을 조사해 현황을 기록 보존하기로 했습니다. Однако воды, располагающиеся рядом реки Раздольная, разрушили городские стены, и целостность построек была утрачена, поэтому ученые смогли обследовать лишь южную сторону города. 9세기 무렵 광대한 영토를 다스리며 동북아시아의 강국으로 위상을 떨친 해동성국 발해는 한국 고대사의 중요한 부분을 차지합니다. Государство Пархэ являлось важной частью корейской истории IX века. 그러나 유적이 러시아와 중국, 북한에 걸쳐 있어 연구가 쉽지 않습니다. Но поскольку исторически это государство располагалось на территории нынешних России, Китая и Северной Кореи, исследовать его не так просто. 특히 연해주는 다양한 고고학적 자료가 많은 발해의 옛 지역입니다. Особенно на территории Сибири находится очень много останков государства Паре. 한국의 문화재청은 2006년부터 연해주 발해 유적 종합 연구를 하고 있습니다. С 2006 года корейские историки совместно с российскими исследователями ведут раскопки на территории Сибири. 한러 공동 발굴 조사는 발해 등 고대 문화의 실체를 규명하고 중국의 역사 왜곡에 대응하는 발해사 연구 자료를 확보하는 창구입니다. Российско-корейские исследования склоняются к тому, чтобы отнести Паре к части корейского государства, а в то время китайские историки считают его частью своей истории, фальсифицируя исторические источники, то, что в свою очередь затрудняет процесс исследования. 참 뜻깊은 소식이에요. 네. 발해 알아요? 들어본 적 있어요? 아니, 지금까지 몰랐어요, 사실. 그렇죠, 몰랐죠. 한국의 역사를 잘 안 배웠을 텐데, 이게 고구려가 멸망하고 나서 그 유민들이 만들었는데, 아주 큰 영토를 가지고 그 일대를 다스렸던 그런 나라예요. Это государство древнее, да, было создано после развала Гогурё в Корее, занимало большую территорию, которая, вот видите, охватила собой и нынешний Китай, и нынешний российский Приморский край. 그래서 이 발해가 바다 동쪽에서 번성한 나라라 해동성국이라고 했어요. 무슨... 중국에서. 해가 바다 해자고요. 동자는 동쪽. 이스트를 뜻하고 성국은 아주 성한 나라, 흥왕한 나라. Великая страна, да, на море, на Восточном море, получается. 예, 공식 국호는 당연히 발해고요. Сейчас официальное название Паре. 자, 그런데 조금 전에 이야기도 나왔습니다만 그 유적들이 지금은 러시아 땅이 됐어요. 그쵸. 러시아와 중국 그리고 북한에 있어서 Сейчас остатки этого государства, останки развалины этого государства, получается, находятся на территории России, Китая и Северной Кореи. Так вот разделилось, да? 네, 그래서 연구가 쉽지 않은데 지금 한국하고 러시아가 공동 발굴 조사를 하고 있다는 거예요. Сейчас вот исследование этого государства не так легко провести, но из-за того, что российская сторона сотрудничает с корейской, совместные исследования на территории Сибири проводятся. 예, 그래서 한국의 역사, 고대사를 다시 한번 정립할 수 있는 좋은 기회예요. То есть это хороший шанс, да, исследовать историю Корейского полуострова, историю корейского государства. 자, 시사 상식 중에 나온 단어들 살펴볼게요. Давайте посмотрим, какие слова интересные здесь. 자취, Следы, 문화재, культурное наследие, 유적, останки, развалины, 조사, исследование, 보존, степень сохранности, то есть именно состояние, в каком находится. 양호. Удовлетворительный. 양호는 두 가지 뜻으로 쓰이는데 좋다라는 뜻이고요. 지금은 хороший. 좋다라는 그쵸, 뜻이고요. 그쵸. 학교에 가면 양호실이라고 있어요. 양호실이 뭐냐면 좀 몸이 불편하거나 아픈 학생이 가서 два 잠시 значения 간단한 치료도 받고 하는 거. Да, в данном случае для нас это удовлетворительное состояние, да, развалин. Есть еще
значение, когда вот что-то связанное с болезнью, да, то есть слабенький какой-то, вот есть комната, медицинский пункт, да, 양호실 называется в школе, чтобы туда можно было прийти и пожаловаться. 러시아에도 있죠, 양호실 학교에. 그쵸, 네, 있죠. 양호 선생님도 계시고. 그쵸. 예. 광대하다, Большой, продолжительный, 영토, территория, 고대, древний, 실체, настоящий, 규명, расследование, 역사. история. 네. 자, 한국과 러시아의 공동 발굴 조사를 통해 발해에 대한 연구가 더욱더 활발해지고 이를 계기로 역사 문화 교류가 확대되기를 기대합니다. Благодаря сотрудничеству России и Кореи намечаются сдвиги серьезные в исследовании государства ПАРЕ, что не может не радовать. И мы, в свою очередь, конечно же, надеемся на дальнейший активный историческо-культурный обмен между Россией и Кореей. 함께하는 코러스 이야기, 코러스 FM입니다. С вами снова Корос ФМ, мы говорим о Корее и России. CIS 청취자 여러분, 한반도 뉴스를 통해 한국어를 배우는 시간입니다. Пришло время, наконец-то, финальной части нашей передачи, в которой мы пытаемся изучать корейский язык посредством прослушивания новостей. 지난 9월 3일 북한이 6차 핵실험을 실시하면서 국제사회의 이목이 한반도에 집중돼 있는데요. Сейчас внимание всего мира приковано к ситуации на Корейском полуострове из-за прошедшего вот недавно, совсем 3 сентября этого года, 6-го по счету испытания водородной бомбы в Северной Корее. 이와 관련해서 이번 시간에는 앞서서 예고해 드린 대로 북핵 문제와 러시아라는 특집 주제로 관련 소식을 집중 보도해 드리겠습니다. Мы собрали все новости касательно этого происшествия, и сегодня у нас такой специальный выпуск, который направлен на анализ того, что произошло, и называется он «Проблемы Северной Кореи», также участие России в этом. 북한이 또다시 국제사회를 상대로 도발을 감행했습니다. Северная Корея все еще продолжает провоцировать мировое сообщество. 러시아 정부가 야심차게 준비해온 제3차 동방경제포럼을 사흘 앞둔 9월 3일 국제사회의 우려와 UN 안전보장이사회의 대북 결의를 공개적으로 무시하면서 북한이 6차 핵실험을 실시한 것입니다. Нарушая все законы и игнорируя все введенные против страны экономические санкции, в частности, которые были поддержаны Россией и Китаем, Северная Корея провела 6-е по счету ядерное испытание. 영국 BBC 방송에 따르면 이번 핵실험 진동이 동방경제포럼이 개최되는 블라디보스토크에서도 느껴졌다고 합니다. Как сообщает телеканал BBC, отголоски землетрясения, вызванного этим взрывом, ощущались даже во Владивостоке, где открылся недавно Восточный экономический форум. 현지에 거주하는 아르티엄 루킨 씨는 트위터에서 김정은이 블라디보스토크를 흔든 것 같다. 나를 포함해 많은 시민이 약 1시 30분쯤 흔들림을 느꼈다고 썼습니다. Проживающий во Владивостоке Артем Лукин написал в своем твиттере следующее. «Кажется, Ким Чен Ын трясет Владивосток. Я и еще многие жители города ощутили толчок где-то в районе 1:30 по местному времени». 북한이 이번 핵실험을 대륙간 탄도미사일에 장착하기 위한 수소탄 실험이라고 주장하면서 국제사회의 위기감이 더욱 가중되고 있습니다. Пинян сообщила между тем о том, что было проведено успешное испытание водородного боезаряда, который может быть установлен на межконтинентальную баллистическую ракету, чем, конечно же, снова вызвал негодование мирового сообщества. 지금 국제사회는 말 그대로 충격과 분노에 휩싸여 있습니다. Сейчас мировое сообщество в прямом смысле слова находится в состоянии шока и ярости. 북한의 이번 6차 핵실험은 역대 최대 규모의 폭발 위력을 보였습니다. На данный момент этот взрыв, который был проведен недавно, считается самым сильным с момента начала ядерных испытаний в Северной Корее. 군사 전문가들은 이번 핵실험의 폭발력이 2차 세계대전 당시 일본 나가사키와 히로시마에 투하된 원자폭탄의 최소 2배,
최대 10배 이상이라고 추정했는데요. По словам аналитиков, эта бомба сильнее минимум в 2, а максимум в 10 раз той, что была сброшена во Вторую мировую войну на Хиросиму. 이는 지난해 5차 핵실험 때보다 5배 이상 큰 것으로 보고 있습니다. А также в 5 раз мощнее той, что испытывали северяне в прошлый раз. 노르웨이에 본부를 둔 지진과 핵실험 탐지 기구 노르사르는 지난 3일 이번 핵실험의 폭발 위력이 120킬로톤으로 측정됐다고 밝혔습니다. Норвежские специалисты из Норсар оценили этот взрыв по силе в 120 килотонн. 러시아와 중국은 핵실험 직후 각각 성명을 내고 북한의 6차 핵실험을 강력히 규탄했습니다. Россия и Китай сразу же высказались о произошедшем и осудили действия КНДР. 먼저 러시아 외무부는 성명을 통해 북한의 핵실험에 깊은 우려를 표했습니다. Россия выразила крайнюю озабоченность ядерными испытаниями северян. 러시아 외무부는 안보리의 결의와 국제 규범을 위반한 북한의 무책임한 행동은 가장 강력한 비난을 받을 만하다면서 북한 지도부가 한반도와 지역 전체 평화와 안보에 심각한 위협을 끼친 것은 유감스러운 일이라고 밝혔습니다. Представители властей раскритиковали противозаконные и безответственные действия КНДР, а также назвали их угрозой миру на Корейском полуострове. 이어 이런 노선을 계속 유지하는 것은 북한 스스로에게 심각한 결과를 초래하게 될 것이라고 경고했습니다. Если они будут так и дальше продолжать, они сами себе навредят, сообщила российская сторона. 한편 9월 6일 블라디보스토크에서 개최된 한러 정상회담에서 러시아 푸틴 대통령은 북한을 공개적으로 비난했습니다. Вместе с этим на открывшемся во Владивостоке экономическом форуме президент Российской Федерации также высказался критически о действиях КНДР. 정상회담이 끝난 뒤 열린 공동 기자회견에서 푸틴 대통령은 북한의 6차 핵실험을 겨냥해 북한의 핵 보유국 지위를 인정할 수 없다며 북한의 핵 도발은 유엔 결의안 위반으로 용납할 수 없다고 비판했습니다. По завершении саммита Путин выступил на пресс-конференции, где заявил, что Россия не признает ядерный статус Северной Кореи, и ракетно-ядерная программа Пхеньяна грубо нарушает резолюцию Совета Безопасности ООН. 그러면서도 푸틴 대통령은 대북 제재와 압박만으로는 북핵 문제를 해결할 수 없다며 냉정하게 접근해야 한다고 말했습니다. А вместе с этим президент Путин заявил, что политика давления и санкций на Северную Корею в свою очередь себя уже изжила. 덧붙여서 한국과 북한, 러시아 간 3자 협력으로 한반도 문제를 해결할 수 있다고 강조했습니다. Он также отметил, что Южная Корея, КНДР и Россия могут попытаться достичь соглашения в вопросе установления мира на Корейском полуострове. 한편 푸틴 대통령은 지난 7월 독일에서 열린 G20 정상회의에서도 러시아의 확고한 북핵 불용 입장을 확인하고 북한을 비핵화 협상 테이블로 복귀시키려는 한국의 노력을 지지한 바 있습니다. Путин еще раз подтвердил свою позицию по необходимости ядерного разоружения КНДР и поддержал политику проведения переговоров президента Мун Чже-ина. 북한과 혈맹 관계를 유지하고 있는 중국도 핵실험 당일 성명을 발표하면서 북한 정권을 강하게 비난했습니다. Даже поддерживающий до сих пор дружеские отношения с северянами Китай обрушился с критикой на власти КНДР. 중국 외교부는 웹사이트에 올린 성명에서 국제사회의 반대에도 불구하고 북한은 오늘 또다시 핵실험을 감행했다며 중국 정부는 이를 결연히 반대하고 강력히 규탄한다고 밝혔습니다. Китайский МИД заявил, что хоть и не поддерживает мировое сообщество, но и также выступает уверенно против ядерной политики Северной Кореи. 이어 한반도의 비핵화 실현과 핵 비확산 체제 보호, 동북아시아의 평화와 안정 유지는 중국의 단호한 입장이자
국제사회의 열망이라고 덧붙였습니다. Китай также еще раз заявил, что твердо стоит на том, что необходимо сохранить мир в регионе любыми способами. 중국 외교부는 북한이 국제사회의 한반도 비핵화에 대한 확고한 의지에 직면하고 안보리의 결의를 성실히 준수할 것과 잘못된 상황을 취하거나 자신만의 이익을 위한 행동을 취하지 말고 문제 해결을 위해 대화의 자리로 돌아올 것을 강력히 촉구한다고 밝혔습니다. Китай призвал КНДР перестать действовать иррационально в целях собственной выгоды, а сесть за стол переговоров, дабы найти пути решения сложившейся ситуации. 유엔 안전보장이사회도 발빠르게 움직이고 있습니다. Совет Безопасности ООН, в свою очередь, также отреагировал незамедлительно. 유엔 안보리는 지난 4일 미국 뉴욕에서 긴급회의를 열었는데요. На экстренном заседании Совбеза ООН, который открылся в Нью-Йорке, 니키 헤일리 유엔 주재 미국 대사는 이 자리에서 북한 김정은이 전쟁을 구걸하고 있다며 미국은 결코 전쟁을 원하지 않지만 인내에는 한계가 있다고 북한에 경고했습니다. Представитель Совбеза Ники Хейли выступил на этом заседании с речью о том, что Ким Чен Ын пытается спровоцировать войну. Америка, в свою очередь, хоть войны и не желает, но предупреждает, что ответить на провокации есть чем. 그는 또 유엔 안보리가 지금 가장 강력한 대북 제재를 채택해야만 외교를 통해 문제를 해결할 수 있다면서 강력한 추가 대북 제재의 필요성을 강조했습니다. Совбез, он заявил о том, что проблему Северной Кореи можно решить ужесточением экономических санкций, что и необходимо сделать в ближайшее время. 미국은 유엔 안전보장이사회에 새 대북 제재 초안을 작성해 이사국들에게 회람시켰는데요. Сейчас перечень санкций входит как санкции лично в отношении Ким Чен Ына. 초안의 핵심은 김정은 등 개인 제재, 고려항공 등 기관 제재, 북한 선박 제재, 원유와 정제유, 액화천연가스 LNG 전면 금수, 북한 노동자 해외 고용 금지 등입니다. Санкции лично в отношении Ким Чен Ына, в отношении авиалиний КАРИО, многих организаций и компаний Северной Кореи, санкции на дислоцирование наемных рабочих, санкции на импорт и многие другие. 무엇보다 북한 경제의 생명줄이나 다름없는 원유와 석유 관련 제품 수출을 전면 금지하는 내용이 주목됩니다. Самое, наверное, сильное из всего, что было принято, это ограничение потока денежных средств из-за границы посредством запрета всяческого практически всех товаров из Северной Кореи. 또 북한의 주요 외화 수입원 중 하나인 북한 노동자 해외 송출을 원천적으로 금지하는 내용도 눈여겨볼 필요가 있습니다. Не стоит забывать, конечно, о прибыли от труда наемных рабочих, которые сейчас непосредственно находятся за границей. 북한의 외화벌이 노동자는 전 세계 40여 개국에 최소 5만 명 이상 파견돼 있는데 이들의 고용과 임금 지급이 전면 금지되면 북한 정권은 큰 타격을 입을 것으로 보입니다. На данный момент рабочие из Северной Кореи находятся более чем в 40 странах мира, и если запретить их дислоцирование на территории других государств, это может стать сильным ударом по властям КНДР. 러시아 극동 지역에도 3만여 명의 북한 노동자들이 일하고 있는데요. Только на территории Дальнего Востока России сейчас находится более 30 тысяч северокорейских рабочих. 이들의 임금 대부분을 북한 당국에서 착취하고 있다고 합니다. Которые свой заработок отправляют прямиком северокорейскому правительству. 한편 김정은의 해외 은닉 자산을 동결하고 해외 여행을 금지하는 조치도 포함됐습니다. Кроме того, в этот раз в части санкций были заморожены счета и владения Ким Чен Ына за границей, как и запрещен ему самому выезд за рубеж. 김정은의 이름이 안보리 결의안의 제재 대상에 오른 것은 이번이 처음입니다. Это первый раз, когда Ким Чен Ын лично стал предметом и объектом санкций.
새로운 대북 제재 결의 채택 가능성은 그간 강력한 대북 제재 미온적이었던 중국과 러시아의 입장에 달려 있다는 분석입니다. Сейчас аналитики спорят и разговаривают только о том, насколько эффективны будут эти санкции, ведь это зависит напрямую от того, как их примут Китай и Россия. 코러스 FM의 한반도 뉴스 듣고 계십니다. Вы слушаете Корос FM, и мы слушаем с вами новости с Корейского полуострова. 오늘은 북핵 문제와 러시아라는 특집 주제로 관련 소식을 집중 전해드리고 있습니다. Сегодня у нас специальный выпуск новостей с Корейского полуострова, который посвящен полностью проблеме ядерной программы Северной Кореи. 그럼 잠시 북한의 핵실험 역사에 대해 살펴볼까요? Давайте посмотрим на историю ядерных испытаний Северной Кореи. 북한은 그동안 국제사회의 비난과 경제적 압박에도 불구하고 이번까지 포함해 총 6차례의 핵실험을 감행했습니다. Кроме того, что Северная Корея постоянно провоцирует мировое сообщество запуском ракет, в общей сложности до этого момента было проведено 6 ядерных испытаний. 2006년 10월 1차, Первое в октябре 2006 года, 2009년 5월 2차, второе в мае 2009 года, 2013년 2월 3차, третье в феврале 2013 года, 2016년 1월 4차, четвертое в январе 2016 года, 2016년 9월 5차 핵실험을 감행해 왔습니다. и последнее в сентябре 2016 года, пятое испытание было, ну и, соответственно, самое свежее, шестое состоялось совсем недавно. 특히 3차에서 6차 핵실험은 김정은 집권 시기에 시행된 것입니다. Последние 3 испытания были проведены уже непосредственно при Ким Чен Ыне. 김정은 정권 들어서는 핵실험 간격이 1년 미만으로 짧아졌고 그 위력은 수소폭탄에 버금갈 정도로 강해졌습니다. При Ким Чен Ыне ядерные испытания проходили чуть ли не каждый год, усиливая с каждым разом мощь боезарядов. 이러한 북한의 무모한 제6차 핵실험에 후폭풍이 거셉니다. Шестое испытание водородной бомбы в этот раз было названо «черным взрывом». 미국 CNBC 방송은 중국 과학기술대학 지진실험실을 인용해 북한의 이번 핵실험 폭발력이 TNT 108킬로톤으로 추정된다고 발표했습니다. Как сообщают американские СМИ, исследователи из Китая оценили силу данного взрыва в 108 килотонн. 이는 앞서 전해드린 노르사르의 추정치와 비슷한 수치입니다. Эта цифра примерно такая же, какую выдали представители норвежского агентства. CNBC는 또 중국 연구팀이 풍계리 핵실험장의 붕괴 가능성도 경고했다고 합니다. Кроме того, китайские ученые предупредили о возможности разрушения той местности, где проводятся испытания. 북한의 지난 핵실험이 모두 같은 장소에서 이루어진 데다 6차 핵실험의 위력이 강력해 핵실험장이 붕괴될 위험이 높아졌다는 건데요. Так как КНДР проводит все испытания в одном и том же месте, каждое новое становится сильнее прошлого, из-за этого появляется риск разрушения, соответственно, выброса радиации. 이럴 경우 방사능 유출이 우려된다고 합니다. Самое страшное, что может в этом случае случиться, это выброс радиации, загрязнения, соответственно, всех ближайших территорий. 연구팀은 북한이 추가 핵실험을 감행할 경우 산 전체가 붕괴되고 방사능이 유출돼 러시아와 중국을 포함한 인근 지역에 환경 재앙을 일으킬 수 있다고 덧붙였습니다. Есть вероятность, что при следующих, если будут проводиться следующие испытания, произойдет обрушение горных масс, и при выбросе радиации загрязнение будет распространяться вплоть до территории Китая и России. 이처럼 북한의 지속적인 핵 도발에 대해 지금까지는 UN 안전보장이사회의 대북제재 결의안을 중심으로 국제사회가 힘을 모아왔지만 사실상 미국이 제재를 위반하고 중국이 이행 강도를 조절하는 구도였는데요. 이러한 미국과 중국의 노력에도 불구하고 문제가
전혀 호전될 기미가 보이지 않자 러시아의 역할이 그 어느 때보다 주목받고 있습니다. Все это время Совет Безопасности ООН и мировое сообщество ищут пути решения этой проблемы. Но вывод всегда один и тот же. Несмотря на то, что Америка пытается вводить новые санкции, Китай, в свою очередь, пытается также экономически давить на Северную Корею, но эффекта никаких сдвигов в этой проблеме нет. Посему все больше и больше говорят о необходимости более активного участия в решении этой проблемы России. 한반도의 위기를 해소하기 위해서는 러시아가 구원투수 역할을 할 수 있다는 기대감이 형성되고 있는 것입니다. Корея, в свою очередь, Южная Корея, возлагает большие надежды на сотрудничество с Россией в вопросах восстановления мира на Корейском полуострове, так как Россия должна играть в этом вопросе ключевую, ведущую роль. 이렇게 북핵 문제 해결에 러시아 역할론이 주목받고 있는 것은 러시아가 북한과의 교역을 늘려가며 대북 영향력을 지속적으로 확대하고 있기 때문입니다. Все это исходит из того, что Россия, по мнению многих, имеет наибольшее влияние на КНДР и наиболее наибольшее экономическое взаимодействие со страной. 미국의 VOA 방송은 올해 상반기 러시아와 북한 교역액이 작년 같은 기간에 비해 73%가량 늘어났다며 러시아 측 자료를 인용해 보도했습니다. По данным, собранным из российской стороны, оборот торговли с Северной Кореей в этом году по сравнению с прошлым годом вырос аж на 73%. 이처럼 북한에 실질적인 영향력을 끼칠 수 있는 러시아의 대북 메신저 역할에 대한 기대감도 높아지고 있습니다. Всему влияние России, конечно же, очень велико, что дает большую надежду на то, что Россия сделает правильное послание КНДР. 앞서 살펴본 대로 최근 러시아와 북한의 관계가 밀접해지는 양상에서 북한의 도발을 자제시키고 비핵화를 위한 대화의 장으로 북한을 이끌 수 있는 러시아의 대북 지렛대 역할이 중요하다는 겁니다. Если посмотреть поближе отношения России и Северной Кореи, также отношения России к ядерной программе Северной Кореи, все это указывает на то, что Россия способна, скажем так, повлиять на Северную Корею в политике отмены, да, ядерной программы, а также в процессе установления диалога. Поэтому считается, что роль России как никогда велика сейчас. 북핵 문제를 방치할수록 영내 미국의 개입 구실만 많아지고 이는 결코 러시아가 원하는 양상이 아닙니다. Кроме того, для России очень важно не допустить установления американских систем ПРО на территории Южной Кореи. 사실 북한의 변화로 가장 큰 이득을 볼 на라 중 하나가 바로 러시아입니다. Россия является одной из тех стран, которая выигрывает больше всего от урегулирования северокорейской проблемы. 동북아 지역에서의 경제 협력 활성화는 러시아의 이익으로 직결됩니다. Установление сотрудничества в Северо-Восточной Азии прежде всего выгодно для России. 그런데 이러한 영내 경제 협력의 장애 요인이 바로 북한 핵과 미사일 개발입니다. На данный момент то, что мешает этому произойти, это как раз Северная Корея и их ракетные провокации. 앞서 언급한 푸틴 러시아 대통령의 남북러 3자 협력의 전제 조건도 북핵 문제 해결입니다. Как говорил об этом Владимир Путин, диалог России, КНДР и Южной Кореи втроем может помочь как-то решить эту проблему. 러시아가 북한 장벽을 넘어선다면 막대한 성장 동력을 얻게 될 것이라고 전문가들은 전망합니다. Специалисты по этому вопросу говорят, что в будущем, возможно, как страна, успокоившая, скажем так, Северную Корею, Россия также сможет получить возможность для своего личного прогресса. 러시아는 동아시아를 대상으로 에너지 공여국 지위를 얻을 수 있고 물류 수송과 교역에서 얻는 이익도
막대할 것으로 기대됩니다. Россия может стать главным поставщиком энергии в регионе, а также наладить транспортное сообщение со странами этого региона. 이처럼 러시아는 동북아 안보 구도를 전환시킬 수 있는 적임자며 이는 러시아의 동북아 비전과도 부합합니다. Таким образом, Россия способна помочь защитить мир в Северо-Восточной Азии и при этом стать таким своеобразным лидером региона. 오늘 소식은 여기까지입니다. На сегодня это все новости. 오늘 한반도 뉴스는 북한의 핵실험 도발 특집으로 보내드렸습니다. Сегодня у нас был такой долгий специальный выпуск в связи с последними событиями на Корейском полуострове, в частности, ядерным испытанием Северной Кореи. 한반도 뉴스를 들으시고 북한에 대한 그리고 북한의 핵실험에 대한 여러분의 자유로운 의견들을 댓글로 남겨주시기 바랍니다. Обязательно оставляйте свои эмоции, свои мысли о том, что вы прослушали сегодня на наших страничках ВКонтакте, Фейсбуке или в Ютубе. 좋은 글을 보내주신 분들께는 추첨을 통해 최신 K-POP CD나 카카오톡 이모티콘 등 푸짐한 선물을 보내드리겠습니다. Авторам лучших комментариев мы, как всегда, будем высылать разнообразные призы, которые включают, вероятно, возможно, новинки какие-то, последние диски ваших любимых кей-поп-исполнителей. Есть такие же маленькие призы, как эмотиконы в мессенджере KakaoTalk и многое другое. 애청 여러분 어떠셨습니까? Ну, как сегодня вам было очень сложно. 대한민국의 수도 서울에서 함께하는 코러스 이야기, 코러스 FM이었습니다. С вами был Корос FM из Сеула, и мы говорили о Корее и России. 이 프로그램은 여러분이 좋아하시는 K-팝과 시사 상식, 한국 관련 뉴스를 통해서 한국어를 배우고 한국과 한국 문화에 대해서도 새롭게 알게 되는 프로그램입니다. Как всегда напоминаем, что Корос FM — это наша программа, созданная для тех, кто изучает корейский язык, интересуется корейской культурой, корейской музыкой, для того, чтобы вы могли что-то новое для себя узнать, могли познакомиться с этой стороной поближе и, как всегда, оставаться в курсе последних новостей. 올리 씨도 러시아에서 한국어 공부할 때 한국 방송의 도움을 많이 얻었죠? 네, 그쵸. 라디오 많이 들었어요. K-팝은 어땠어요? K-팝도 많이 들었어요. 그럼 그때부터 샤이니 팬이었어요? 예. 그렇군요. 저희 코러스 FM에 VK도 있고 페이스북도 있고 유튜브도 있는데요. Как всегда, вы знаете, у нас есть странички ВКонтакте, в Фейсбуке, у нас есть канал на YouTube. 코러스 FM이라고 검색을 하시면 찾을 수 있습니다. Можно просто поискать, да, в строчке поисковика Корос FM. Вы сразу сможете тогда найти все наши выпуски. KORUS FM 라고 하시면 Все правильно. KORUS FM. 코러스 FM의 VK나 페이스북에도 좋아요, 공유, 청취 소감 댓글 부탁드리고요. Заходите на наши странички ВКонтакте, в Фейсбуке, оставляйте свои комментарии, ставьте лайки, передавайте друзьям. 또 하나 유튜브 말씀해 주세요. 네, 유튜브 구독 신청해 주세요. 네, Обязательно подписывайтесь на наш канал в YouTube. 그리고 주변에 한국과 한국어 그리고 K-팝에 관심 있는 분들 계시면 저희 프로그램을 많이 추천해 주시기를 바랍니다. Конечно же, если среди ваших близких друзей есть те, кто интересуется Кореей, корейской культурой, изучает корейский язык, обязательно рекомендуйте им нашу программу. 방송 들으시고 청취 소감이나 문의사항 혹은 요청사항 있으면 이메일로 보내주시면 되겠습니다. Если у вас есть какие-то вопросы, комментарии, может быть, просьбы к нам, можете всегда присылать нам имейлы. 이메일 주소는요. koros7979@gmail.com 입니다. 언젠가 말씀드린 것 같은데 코러스 다음에 7979는 친구 맞습니다. 드룩. 네, 여러분의 작은 관심과 사랑이 저에게는 큰 도움과 힘이 됩니다. Как всегда, нам важен ваш даже самый маленький интерес. 저는 대한민국의 아나운서 원기범이었습니다. С вами был MC всея Кореи Won Ki-bom и я Олли. 제 짝은 올리 씨였습니다. 오늘도 수고 많으셨어요. 수고하셨습니다. 애청자 여러분 감사합니다. 늘 건강하시기 바랍니다.
Спасибо за то, что были с нами. Увидимся с вами, услышимся с вами в следующий раз. Будьте здоровы и счастливы.